Зима в этом году поторопилась. Снег в Москве выпал намного раньше обычного. Выпал и выпадает обильно и щедро. И сегодня, в день открытия праздника русской зимы, несмотря на оттепель, здесь на ВДНХ СССР снега много. Поэтому наша съемочная группа решила по старой доброй традиции покататься на русской тройке. Я не оговорился, когда назвал начавшийся фестиваль «Русская зима» праздником. Это действительно праздник. Праздник улыбки, хорошего настроения. И здесь, на ВДНХ, праздник фольклора, что, кстати, тоже традиция. Шуточные викторины и конкурсы, красочные театрализованные представления, аттракционы, качели, карусели и многое-многое другое подготовили для детей и взрослых организаторы праздника и ждут всех тех, кто любит веселье и активный отдых.